разбиты стаканы, в какую сторону надо быть? за словом помнит рука. Войны священные ветераны, ваш подвиг высечен века. Мы одолели смерть и беды, не позабыв про долг и честь. Спасибо вам за день победы, за то, что вы родные есть. День победы, огненная пара, ветерана, день военных лет, день победы, эстафета знамя, всех живущих на святой земле. День победы, эстафета знамя, всех живущих на святой земле. Спасибо, Рафаэль! День победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это день победы, порохом пропал. Это праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы.
Находка! С Днем Победы! Все вместе! Нет, давайте еще разочек. 3-4 и кричим ура! 3-4! Слушайте, а давайте сейчас еще разочек. Только я включу видеосъемку, друзья. Итак, ну что ж, Находка, еще разочек ура! Я 3-4, а вы все ура! 3-4! С Днем Победы! Ну что ж, друзья, на этом наш праздник подошел к концу. Но есть и приятные новости. Мы с вами встречаемся здесь, на площади перед муниципальным центром культуры 15 мая для празднования Дня города Находки! Ну а на сегодня всех еще раз с Днем Победы и, как говорится, всего вам самого доброго и мирного неба над головой. До свидания, Находка! С праздником! Все, давайте встретимся.